так получилось, что Одессит. инженер, который пришел к тому, что в этой стране нужно лучшим, лучшим защищать и лучшим давать вновь продвигать. Потому что в государстве лучшее не мешает. Они, там, то есть так же самое, умные люди, здоровые люди, они никому не нужны, потому что умные люди знают, что что где воруют. здоровые нету. люди э, не покупают в аптеках э, не являются не постоянными спонсорами да э, соответственно <coughs> э, пишем и политическая деятельность таким вот образом э, партия методическая э, организация миротворческая Украина общественная у нас есть и у нас есть э, миротворческая партия Украины ну, с э, Михаилом э, Часто общаемся на тему, потому что, на тему здоровья, потому что я считаю, что сначала здоровый человек может воспринимать только информацию и может быть дееспособным и эффективным. Соответственно, первый наш шаг, я считаю, что это в области здоровья. То есть основные как бы, движения должны быть именно туда нацелены. Потому что мы хотим потом научить Украину, мы хотим потом сделать ее успешной. Соответственно, наверное, первый шаг со здоровьем. Мы прошли, нам всего лишь год, много молодых, перспективных, образованных, то есть все позитивные, нормальные, настроенные люди, в основном как бы, это наши потенциальные друзья. Мы не тащим никого ни в организацию, то есть люди сами приходят, люди сами с нами сотрудничают. Вот, как сказал, недавно была презентация книги Толкачева, который написал Влияние на Украину, да, он сказал, что это единственная наверное, организация, которая не, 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 нахабно э, не запрошивала, э, вот так вот, э, станьте нашим членом партии. Э, соответственно, мы планируем э, ряд мероприятий, э, ну не ряд, а постоянно проводить мероприятия в, в этом направлении. И, возможно, придется быть активным участником, не, не придется, а точно, мы будем, наши люди будут активными участниками организации здравого долголетия которую Михаил представляет, и Юрий. То есть фактически уже я представляю эту организацию, потому что мы уже сотрудничаем. И, <связывается> <связывается> и вступил и двух человек. С самое, самое главное, что еще есть такой один положительный эффект, когда Михаил сказал, что это сыроедельческое как бы, кафе, то наш глава партии, он сам, сам есть сыроедом. То есть он и вот чем он да он по-моему даже глядно вообще на стоках сидит. То есть я сам лично пробовал вот, было скажем так налегание на на спорт потом потом началось, отошло мясо потом отошло напрочь в принципе все вареное. То есть я полгода пробыл с сыроедом и при этом могу констатировать то что Такое состояние в 9-10 вечера было, как будто ты только проснулся. То есть эффективность колоссальная. Соответственно, как бы рано или поздно, то есть я снова хочу попробовать. То есть я понимаю, что это болезненно для человека, что это растет его трудоспособность, растет его, соответственно, заработок, быт в семье улучшается. Ну, то есть все положительно. Эмоциональное Да. То есть действительно в нашем государстве все поменено сверху на голову. Потому мы и те, кто не, возможно, в душе, возможно, не политики, те, кто они понимают, что надо менять что-то в стране, они объединяются. Единственный способ победить вот то, что вот есть, это когда ты приходишь, я один раз, ну, как бы был участником создания одного из перспективного отдела в одной из госслужб то есть этот отдел очень успешно работал. Но я потом попробовал то же самое делать уже от, от, от имени лично как специалист. И чиновник не воспринимает тебя как специалиста, как нормального человека, допустим, давай положительные какие-то вещи, положительный проект какой-то уже обоснованный все. Пока за тобой не будет стоять сотня другая, которая выйдет, и, и, если надо, и мало того, средства массовой информации, то есть все остальное. Мы подавали в горсовет, мы, я еще являюсь членом, мой товарищ, он глава комитета биобеспеки. То есть у нас в Одессе, то есть, если, может быть, случайно видели на круге, то есть мы выступали. И когда мы попробовали поучаствовать в социальном проекте, который наш, наш горсовет как бы, проводил. Это, это, просто, как бы я не так часто в таких мероприятиях участвую. Ну а тут мы как бы мы сделали, наши специалисты работали, которые ушли из госслужбы, ушли там, являются там научными сотрудниками где-то в каких-то научных заведениях. Они как бы являются членами этой общественной организации. Они Несколько лет работали над этими проектами, с три проекта там, в, в области экологии. Это экологическое мышление, да, в целом у нас всегда все работает, когда это э, является наукой. Э -э, то есть мы хотели ввести вплоть до школы, с на, на, начальных классов, то есть вот, экологическое образование, то есть, объяснять, что можно кушать, что нельзя, что э, полезно, что не полезно. Э -э, потом второе, как бы, да, второе направление это э -э, проинвентаризировать все угрозы, которые есть для человека в Евросоюзе уже давно, давно с 2001 года проинвентаризировали и приняли, допустим, поменяли стандарты, госстандарты. Вся, вся проблема в госстандартах. Нам в 1986 году ввели такие стандарты, которые ухудшили здоровье человека. То есть, там, например, даже та, та же водка стандарт, вы возьмите, до 1986 я понимаю, что это. И это сам. То есть это чистая диверсия. Мы как бы подняли этот вопрос о том, что нужно проинвентаризировать и предложить уже на законодательном уровне предложить менять госстандарты и плюс как бы карта по всем загрязнениям как бы в городе онлайнова человек любой заходит в интернет и указывает У Нас звоняет, да постоянно в городе о чем проблема э -э давайте сделаем ресурс который там воняет 20, 20 30 э -э очаг э -э там то там то все в экологическую службу обращаемся да а непосредственно в областную экологию Дайте, дайте анализ этой ситуации и, от, и отчитайтесь, что вы сделали. Два-три раза это повторилось. То есть это методы метод воздействия. Но для нас должно быть действительно много, мы должны быть организованы. А сколько у вас тогда было человек? У нас на организации там до 100 человек, в принципе, но мы покричали, мы были на телевидении, мы, мы просто, наша задача была участвовать в этом конкурсе всего лишь для того, чтобы эти проекты о них заявить. Нам не надо было финансирование. Там 7 тысяч гривен, это стол и, дай бог, компьютер, то есть это больше будешь отчитываться налоговой там, и всем остальным, чем, чем результаты денег. Важно было отношение к нам. Всего лишь две, две организации были конкурсантами в этой номинации экологической. То есть мы со своими тремя национальными проектами даже не за рамками национальных, потому что тут же как бы Евросоюз тоже вот, вот очаги загрязнения, то есть реки они же текут с одной стороны в другую. И то есть мы надеялись, мы надеемся, мы будем как бы добиваться -то и общаться. Уже признанные эти проекты были в Европе уже как бы, ну, презентованы, нормально там отнестись, а у нас сказали что ну, ближе надо быть к земле, да, то есть такое колоссальное финансирование, там все такое. Мы бы, мы бы согласились с таким ответом. Ребят, э, очень серьезные проекты, да, э, то, что министр когда-то с вида э, вооруженных сил, он как бы, да, то есть примерно так же сказал, то есть когда-то был у нас э, тоже какой-то проект презентован. Э, очень серьезные проекты, нет финансирования, мы подумаем, мы соберем какую-то там, ну, то есть подумаем, как можно это все там сделать, или может быть мы определим этапы какие-то, ну, все такое. А пока вот будем делать то, что вот попроще, как бы, возможно, реализовать. Нет, ближе надо быть к земле, ребят. То есть на наш язык мы сразу пошутили, перевели. Так что нам, ну, сразу яму выкопать и закопаться, да, там, в этой яме. Ближе быть к земле. Или же... Э, и победила организация, которая там предложила сайт по паркам города Одессы создать. Ну, студент ФАФТ три ночи посидел, там пару тысяч гривен ему заплатили. И как бы вот, вот тебе и То есть, ну мы боролись. И мы... самое интересное, что из всего зала было много общественных, там у нас столько, там больше 100 общественных организаций. Каждая предлагала свое. Все хлопали, когда получали. То есть я так понимаю, что...